Сделали перепланировку. Раньше вход на кухню был здесь. Прорезали проем до потолка. Тут была большая гостиная. Раньше, сейчас здесь прорезали перегородку. Эту перегородку снесли. И получился здесь такой вот кабинет уютный, небольшой. Теперь это зал. Двери купе открываются и закрываются. Вот, перегородки закрыл. И на кухне тоже перегородочка. То есть зал отделяется от кухни перегородкой купе и от прихожей перегородкой купе.